как избавиться от храпа. Самый простой способ избавиться от храпа, если он беспокоит твоего соседа по постели, это купить беруши. И это тоже шутка. На самом деле храп — это серьезная проблема, которая влияет на ваш организм самым негативным образом, если вы храпите. А если у вас есть еще и ночные задержки дыхания, которые называются апноэ, то это непосредственно напрямую очень серьезно каждый день, каждую ночь убивает ваш организм. Если вы хотите избавиться от храпа самым простым способом, самым быстрым, без усилий вообще, чтобы вам не напрягаться, то вы можете потратить денег на СИПАП-терапию, либо различные другие приспособительные технологии. Что есть СИПАП-терапия? Это аппарат, который поддерживает постоянное давление в дыхательных путях, чтобы ваши стенки дыхательных путей не смыкались и не вызывали вот такие вот звуковые эффекты. Потому что храп — это колебания стенок друг об друга ваших дыхательных путей, которые приводят к звуковому эффекту, который мы называем храпом. Но когда есть храп у большинства людей, это приводит к недостатку кислорода, вы хуже высыпаетесь, вы не восстанавливаетесь по ночам, а если у вас есть задержки дыхания по ночам, то и это вас напрямую, я уже сказал, убивает. Поэтому приспособительные инструменты можно использовать для облегчения вашей ситуации, особенно на начальных этапах, особенно СИПАП-терапию, но это по сути не решение вашего вопроса, потому что причин у храпа несколько, и сами по себе эти причины, они негативным образом влияют на организм. Поэтому если вы хотите долго, нудно избавиться от храпа, поработать с собой, то при этом вы получите бонусы, вы избавитесь от многих болячек, и тогда вы перестанете храпеть, тогда уровень вашей энергии будет значительно повышаться, и уровень вашего здоровья будет в разы выше, чем сейчас, когда вы храпите. Первая причина — это толстая шея, в которой много жира. Если действительно в вашем организме есть накопление жировой ткани, если они присутствуют в области вашей шеи, то это сдавливает ваши дыхательные пути. И чем меньше просвет дыхательных путей, тем им проще делать вот такие вот звуковые эффекты. Чем больше мы весим, тем больше жирка откладывается в нашей брюшной полости, так называемого больше висцерального жира внутри вашего живота. Это сдавливает вашу диафрагму, и ваше дыхание от этого страдает. Также идет воздействие на диафрагмальный нерв, который оказывает определенное влияние на вегетативную нервную систему. Поэтому при храпе, если у вас есть излишки по весу, то отсюда вытекает естественная рекомендация похудеть. И что самого важного в этой рекомендации и в этом аспекте? Многие начинают худеть для того, чтобы стать здоровым, и это не совсем правильно. Нужно сначала стать здоровым, исправить те причины, по которым вы набрали вес, и тогда вам будет проще худеть, это будет происходить более эффективно, и самое главное, будет стабильный результат. Основных причин набора веса их две. Первая — это нарушение пищевого поведения и низкая физическая активность. Вторая причина — это различные эндокринные нарушения, нарушения нашего метаболизма. Поэтому что нужно сделать для того, чтобы похудеть? Во-первых, обратиться к эндокринологу для того, чтобы понять, есть у вас какие-то нарушения или нет. Если у вас нарушение углеводного обмена, если у вас сахарный диабет, либо преддиабет, есть ли у вас инсулинорезистентность и различные другие эндокринные расстройства, которые могут приводить к чрезмерному накоплению жира в организме. После того, как вы получите рекомендации от врача, как нормализовать ваш метаболизм, как нормализовать углеводный обмен, после этого вы приступаете непосредственно к тем процессам, которые приведут к снижению веса. То есть увеличиваете физические нагрузки, переходите на правильное питание, на снижение калорийности
и начинаете с кайфом худеть. Но если есть психологические причины, если вы кушаете и не можете себя никаким образом остановить, вам хочется кушать все больше и больше, возможно, вы заедаете определенные дискомфортные чувства в вашем теле, и пока вы эти чувства не проработаете с помощью методик работы с психосоматикой, можно сколько угодно худеть, вы все равно будете срываться. А если вы эти чувства проработаете, если у вас не будет дискомфорта в организме, если вы вечером решили не кушать после 6 и чувствуете себя комфортно, если у вас нет вот этих чувств, которые нужно срочно зажрать, то и худеть будет намного приятнее и, самое главное, эффективнее. Следующая причина – это нарушение работы вегетативной нервной системы, которая управляет всем нашим организмом, которая управляет тонусом дыхательной системы, которая управляет частотой и глубиной нашего дыхания. Так вот, нарушения в работе вегетативной нервной системы могут приводить к храпу. Что может влиять на вегетативную нервную систему? Прежде всего, это недостаток витамина В1, витамина, который называется тиамин. Он часто наблюдается при высокоуглеводном рационе питания. И это приводит не только к накоплению жирка, но и приводит к недостатку витамина В1. Нарушается работа центральных отделов вегетативной нервной системы, происходит раскардаш по работе этой нервной системы, дисбаланс между симпатическим и парасимпатическим отделом, вы дышите не совсем правильно, и это приводит к храпу. Если у вас есть диабет, преддиабет, либо инсулинорезистентность, то эта ситуация влияет на периферические нервные проводники, нервные окончания, что тоже может негативно влиять на работу нервной системы, которая управляет работой дыхательной системы. Поэтому корректируем все эти нарушения с врачом-эндокринологом. И обязательно принимаем витамин В1, который сейчас доступен. Пока есть храп, я вам рекомендую принимать его на постоянной основе. Идем дальше. Следующая причина – это снижение тонуса мягких тканей в зоне дыхательных путей. Особенно в тех отделах, где образуется храп. У нас есть мышечный каркас дыхательной системы, который обеспечивает определенный просвет. Если тонус этого каркаса хороший, если каркас эластичный, если он сопротивляется вот этим вот воздействию проходящих мимо потоков воздуха, изменению давления воздуха, то храп не возникает. А если каркас слабенький, если он дряблый, то, естественно, это предрасполагает к храпу. Но, как и любую мышцу в организме, каркас, он состоит из гладкой мускулатуры, его можно накачать, потому что там есть не только гладкая мускулатура, но и поперечно-полосатая, которой мы можем управлять. Поэтому в описании под этим роликом вы найдете перечень упражнений для мышц глотки, для мягкого неба, для того, чтобы укрепить этот самый каркас. Также занятия спортом не только помогают снизить массу тела и убрать лишний жирок, но и спорт помогает улучшить тонус этого самого эластичного каркаса. Вообще активный образ жизни всегда способствует тому, что храп начинает уменьшаться и даже уходит, потому что активный образ жизни, когда ты на энергии, когда у тебя хорошее настроение, он улучшает работу всего организма, улучшает работу всех этих систем, и эндокринной, и вегетативной, и центральной нервной системы, и дыхательной системы, и это всегда способствует тому, что храп уменьшается. Занятия по вокалу тоже позволяют очень хорошо укрепить этот самый каркас. Поэтому, если вы любите петь, я рекомендую вам обратиться к специалисту, который обучает вокалу, и это будет более правильно, и те упражнения, которые вам будут давать, очень хорошо будут укреплять тонус каркаса, который обеспечивает хороший просвет в дыхательной системе. Носовое дыхание оказывает огромное значение, если у вас есть храп. Почему? Потому что если нос дышит хорошо,
Внутри носа есть определенное сопротивление воздуха, но оно должно быть нормальным. Если там слизистая оболочка набухает, если имеется искривление, выраженные перегородки носа, которое его делит на две половинку, на левую и на правую, то создается дополнительное сопротивление воздуха. И когда легкие начинают засасывать воздух, создавая в дыхательной системе вакуум, то этот вакуум начинает постепенно распространяться на весь дыхательный столб, на всю дыхательную систему. И для чего? Для того, чтобы засосать воздух. Если в носу блок, то получается стенки дыхательной системы начинают присасываться друг к другу и появляется храп. Поэтому, если у вас есть чувство заложенности носа, особенно по ночам, вам необходимо обратиться к врачу-оториноларингологу. Если там есть какие-то анатомические особенности, значимые искривления носовой перегородки, чрезмерное разрастание слизистой оболочки, то, естественно, получить качественную медицинскую помощь для того, чтобы восстановить носовое дыхание. Во многих случаях достаточно бывает консервативного лечения с помощью специальных препаратов, которые убирают чрезмерное набухание слизистой оболочки носа и носовое дыхание восстанавливают. Идем дальше. Следующая причина – это анатомические особенности вашего горла, в частности, строение вашего неба и небного язычка. Если ваше небо, оно слишком длинное, имеется слишком гипертрофированный, увеличенный небный язычок, который свисает вплоть до корня языка, то, конечно, эта ситуация может предрасполагать к храпу. Поэтому также необходимо оценить состояние, то есть лор-врач это оценивает, есть у вас какая-то там особенность анатомическая по строению неба и небного язычка, предрасполагающая к храпу. Также к храпу может предрасполагать гипертрофия, чрезмерное увеличение небных миндалин. Если они огромные, как два яблочка внутри горлышка, если они контактируют друг с другом, то, конечно, они сужают просвет горла и предрасполагают к храпу. Поэтому, если у вас есть значимая гипертрофия небных миндалин, то в большинстве случаев вам предложат их подрезать. Немножко потрудитесь над своим здоровьем, а может даже и немножко, потому что худеть, восстанавливать носовое дыхание, заниматься, спортом, активным образом жизни – это всегда непросто. Но это даст вам столько бонусов, что вы просто обалдеете, потому что то, как чувствуете вы себя, когда храпите, в десятки раз хуже, чем если вы будете здоровы и будете свободно дышать. Лечитесь правильно и будьте здоровы. Ваш доктор Храбров.